Здравствуйте, дорогие хозяюшки! Сегодня я хотела поделиться с вами своим личным опытом, народными средствами от простуды для деток и для нас. Вот. Вы, наверное, догадались, речь пойдет о черной редьке. Вот это вот растение у меня в огороде я сажаю каждый год, целую большую грядку. Оно очень меня выручает при особенно кашле и простуде. И очень помогает при других заболеваниях, про которые я вам сейчас тоже расскажу. Значит, начнем сначала с кашля. У меня дети часто болеют, болели маленькие, и приходилось воспользоваться многими средствами, но так как у детей есть аллергия, поэтому черная редька для этого очень хорошо подошла. Вот, значит, берем вот, видите, у меня уже готовый вот сок черной редьки. Вот, просто из черной редьки вырезаем серединку, не очень глубокую, чтобы краешки остались у нас толстенькие. Вот выделываю. Оп. Вот. Вот глубокую я не делаю. Делаю, чтобы больше получилось сока. Делаю несколько проколов вот так ножом. Вот 4. Вот, например, 5 проколов, да? Вот. Ставлю на какую-то посуду. Ну, вот, например, на бокал. И засыпаю сахарным песком. Вот. В течение нескольких часов начнет появляться сок. Вот. Почему сахарным песком? Делают, конечно, с медом. Вот, есть, вот у нас и мед, пожалуйста, делают с медом. Но, еще раз повторю, то, что у меня у детей аллергии, поэтому мед я не использую, потому что у них аллергия на мед. Поэтому с этим нужно тоже быть аккуратнее, осторожнее. Вот. Также от этой простуды, вот, значит, от простуды и от кашля, я отошла от темы, в день по чайной ложечке во время еды я даю детям вот именно этого сиропа. Значит, утром, днем и вечером. Вот. Также можно просто взять редьку, обычно порезать кубиками, засыпать этим же сахаром, оставить в салатнике. Вот. Сок, также появится сок. И также этот же сок, это то же самое. Можно сделать и так, кому как удобнее. Также с медом можно сделать, если аллергии нет. Вот. Это вот самый наш первый способ, которым мы избавляемся от кашля. Кашель проходит буквально через неделю, начинает откашливаться, и все начинает намного легче и лучше ребенок себя чувствует. Вот. Также я хотела с вами поделиться вот еще таким советом. Недавно я сдавала анализы 2 месяца назад, и у меня обнаружили повышенный холестерин в крови. Вот. Выписали, естественно, лекарства, таблетки. Но так как я первый раз у меня такое, я решила пока на таблетки не садиться, не пить, а решила попробовать тоже народные средства. Я знаю, что редька очень хорошо помогает от повышенного холестерина. Вот. И я стала делать вот такой витаминный салатик. Значит, я небольшую редьку, морковку в мелкую тертку тру и смазываю маслом растительным, только который с запахом, не рафинированным. Вот. Ложечку растительного масла. Делаю вот примерно такой вот салатничек, вот столько. Но это вот мне на 2 дня. Вот. И в обед я съедаю вот именно этот салат раз в день. Вот я ела этот салат в течение месяца, и это сдала кровь, и действительно холестерин стал снижаться. Кроме как вот этого салата, я не пила больше никакие лекарства. Вот. Поэтому у кого есть такие проблемы, это очень испытанное средство. Можете попробовать. Хуже не будет, это точно. Единственный есть минус черной редьки, так же как и плюсы, которые в ней очень много разных витаминов, очень много. Вот. Но я просто хочу сказать, как и в других лекарствах, есть свои минусы. Черную редьку ни в коем случае нельзя принимать у кого есть проблемы с желудком, проблемы язва, гастриты, двенадцатиперстной кишки, желудок. Вы можете себе только навредить. И ни в коем случае люди, у которых проблемы с сердцем, сильные проблемы, тоже нужно быть очень осторожными.
Вот это вот точно, тоже проверенное, потому что многие, я общаюсь с людьми, которые вот тоже пользовались редькой, и у которых были проблемы, действительно, они ухудшались. Вот. А еще хочу что сказать, то, что вот я почему делаю салатик, есть еще просто редьку, пьют сок. Сок именно для понижения холестерина. Но салат, он намного легче. У меня у самой тоже гастрит, и поэтому, когда ешь в салатике, тем более с маслицем, это намного мягче и легче ложится на желудок. Это не так раздражает его, это намного все лучше и приятнее. Тем более, если ешь ты как бы в салате. Вот, поэтому вот все, чем я хотела с вами поделиться своим личным опытом. Всего доброго. Пишите мне в комментариях. До свидания.